Привет вас! Вы не поверите. На этот беззубый щенок Володька Путин в очередной раз посмел, посмел своими грязными ручонками прикоснуться к, к, самому святому, что есть в Украине. К революции гидности. Он, правда, вы говорите, это не мог, но сами понимаете, он гнеловатенький, он гнеловатенький. Ну что вы от нее хотите? Ну это... Подпричинен переворот. Какой переворот? Это революция гибности. Не переворот. Вот перевод в Москве надо делать, да, чтобы этого выбросить. Ну, в крайнем случае, можно назвать Майдан. Но! Нет! Это весь украинский народ восстал и скинул злочинную владу. Молодец, молодец, молодец. И теперь вот этот беззубый щенок, Володька Путин, на это боится. Конечно, боится. Ну, сами понимаете. Не сегодня, не завтра будет революция гидности в Москве, в Кремле, в России. О, какая ситуация. Тоже мне нашел. Да разве это война какое-то отношение имеет к революции гидности? Ложь! Путин хотел напасть на Украину, все знают. В 1991 году. Ну, собирался долго. Ну, потом напал. Ну, сами понимаете. Всегда русские фашисты хотели напасть на Украину и напали. Не, ну конечно есть разговоры, что это просто разборки между украинским и российским олигархами, но это ложь, ложь. Война! Так а потому, что есть Путин. Не было Путина, войны б не было. А то он есть война есть. Да, да, да. Это, конечно, противоречит здравой логике, любим <cowieso _ sabe> историческим моментам. Да, э, э, в свое время даже работы такие, ну, личность человека в истории. Чушь это собачья. Даже Чингисхан, это не личность. Да, служи в Да, но... Наполеон тоже не личность. Гитлер тоже. Сталин нет. Многие сейчас уже как бы подзабыли, когда было очень много дискуссий. А если бы Троцкий победил, было бы все то же самое. Поймите, личность формирует окружение. Ну, знаете, короля играет свита. Это да. То же самое и Путин. Да нет, умоляю. Ее власть сейчас в Кремле ничтожна. Вообще бегает несчастный. Почему он постоянно делает такие заявления? Типа, ну что вы же помните, то он заявлял, что почему Россия напала, чтобы Украина не напала. Потом, типа, чтобы Украина не вступила в НАТО. Сейчас новая, так сказать. Он же постоянно это там меня, меня, меняет причину начала войны, причину войны. И говорит, вот, вы же видите, только не я, только не я. Так, конечно, не он. Понятно, что войны никто не устраивает за... Памятники, замовы и так дальше. Только дураки. Воины только за деньги устраивают. Это да. Ну было дело. Ну было, ну что ж, представлен Ну да, да, поругались. Украинский, российский бизнесмен. Ну с кем не бывает? Вы же ругаетесь? Ну да, Я не поругался. Ну да, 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 был момент, когда наши отжали у них, они э, эти, их у нас. Ну, бывает. С кем не случается? Случается. Поэтому война, что же вы хотите, без этого тоже не бывает. Вообще, по большому счету, если вы посмотрите, все войны за чего? Только за деньги. А ну за территории. Ну, территории деньги, то же самое. Ну, вообще, я обращаю ваше внимание, почему очень часто, типа, война заканчивается, там предел территории. Это же деньги. Ну, потому что территории поделили и пораздавали. Очень часто в истории многих войн, чем заканчивалось там. Король захватил какое-то герцогство или там кусок дрой территории. Что он сделал? Ну, дворянин нам раздал новое владение, новых крепоков. Так это делается. А как по-другому? А, да, да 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 Конечно, конечно. Знаменитый крестового похода. Да не было там Бога и близко. Просто в те времена, чтобы правильно поняли, основные торговые каналы шли, ну, торговые потоки, каналы, через Ближний Восток. И по этой причине, да, действительно главная цель была захватить, так сказать, торговые ряды и получить право монополии на, ну, в то время очень ценились пряности. Да. Тамплиеров помните? Почему так сильно разбогатели? Они же понимают, что произошло. Они создали, как бы, такую структуру и начали зарабово торговать. И шикарно торговали, замечательно, поэтому разбогатели, да. Так что только за деньги, ну то за гроб Господня Фасад, болтовня. К сожалению, да, действительно все войны исключительно ведутся за деньги и заканчиваются они, когда, ну те, кто их затевает, эту войну, ну, принимают решение, что все. Да, можно по-разному обвинять одних, других. Слушали выступления политики, они чушь несут. Что наши, что... Ой, этот беззубый щенок вообще предатель сплошной. Что... У него всегда там что-то, что-то ему мешается. Да, да, я знаю, что некоторые политики говорят, а вот он умрет, ребята, он умрет, будет другой. Еще он не решает вопросы. Он не решает. Да, да, это... Да нет. Как раз да, вот это вот все разговоры, типа вот это, нет, все значительно сложнее. Да, он раб российских олигархов. Путин раб российских олигархов. Они его привели к власти, они ими командуют, он исполняет их не хотел. Что тут такое непонятно? Ну что тут непонятно? Ну кто поставил тот ДС? Ну что ж тут непонятно? А, нет, вот это есть. А все остальное антураж, болтовня, чушь. А так это все происходило, происходит и будет всегда происходить. По-другому <laughs> не бывает. <laughs> да, война началась. Да, я понимаю, что сейчас разговоры, когда он закончится, модны, но от этого она быстрее не закончится. Да, действительно, сегодняшняя война перешла в такую фазу. Такие баталии, такие события. В тот же самый момент, я понимаю, очень хорошо понимаю, что есть большое количество людей, которые не хотят воевать ни в Украине ни в, и не в России. Абсолютно реально. Ну вообще, что вы правильно поняли, чаще всего большая часть людей воевать не хочет. Но это как раз не зависит от человека. А зависит от войны. Так что, к сожалению, она продолжается. Если кто-то вам будет рассказывать, что она завтра закончится, может. Нет, кавероятно существует. Но не процентов. Вот в чем дело? Понимаете, вот когда политик говорит, что будет, я говорю, какая вероятность? Нет, поймите, любое, любое событие имеет степень вероятности. Ну, классика. Вероятность встретить мамонта. Ну, сказать, да, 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 то же самое. То же самое вероятность. Да, когда закончится война. Ну, в этом однозначно. По теории вероятности, может закончиться, может не закончиться. Вообще, по большому счету, говорю, начать войну очень легко, закончить сложно. Это одна из причин, почему я тысячу раз, не, ну меньше немножко, говорил всем этим пацанам, пацаны, ну не верьте этим военным, они врут. На что мне отвечали, да ты что, ты же не военный. Да я не военный, я их знаю, мордочки, и знаю их не ложь. И чертовски хорошо знаю историю. Военные всегда врут. А Обратно ничего не уходит. Ой, ой, Это вот всегда. Предпочтение. Начали. Теперь, теперь будем продолжать. До победы. В данной ситуации, ну я понимаю, что всегда есть паникеры какие-то, бездельники. Так что вот, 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 нет. Только до победы. Только до уничтожения путинской России. Дро выход не существует. Но если уже действительно сам Путин признал, что войну он начал из-за революции гидности. то теперь все революция гидности Мы в Россию. Так, чтобы камня на камне не осталось от этой России. А были только шикарные новые страны. Красиво, правда. А пока что, поедем. Так что не паникуйте. Все идет по плану. Все успеют повоевать, не проживайте. Даже ваши дети, внуки успеют повоевать. Но победа будет за Украину. Ну, само собой разумеется. А вас было за внимание. И до свидания. Витаю вас. Ну, если дивитесь смотрите мой канал, значит, что-то заинтересовало. Тому я пропоную вам стать спонсором моего канала. Заходите на титульную стримку моего канала. Тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не нерозореністю. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.